Я считаю, что журналисты у нас должны иметь максимальную поддержку. Это определенные стандарты, которые должны соблюдаться со в всеми. Я не думаю, что это большая проблема, это зависит от того, насколько будет... только прав журналистов, и будет слово Это тоже будет предметом наблюдений наших, да? Начиная с 2014 года, 2015-2016 год, порядка 600 наших коллег-журналистов были уволены с работы. В том числе более 200 журналистов были уволены с тем, что они не согласились с редакционной политикой. И эта тенденция, к сожалению, идет к увеличению. Поэтому наша задача через фонд... Да, тем работающим журналистам, которые сегодня работают, да, в телеканалах, да, там, радиокомпаниях, там, интернет, газетах, чтобы они обращались к нам, получили от нас бесплатную юридическую, адвокатскую помощь, материальную поддержку, и их руководители в телекомпаниях там, и СМИ понимали, что за конкретным журналистом да, есть фонд, есть 50 адвокатов, да, порядка 40 юристов, да, есть финансовая поддержка поддержка свободы слова через конкретного журналиста, который обратился к нам в фонд, и мы будем ему помогать. Сегодня появился фонд, который готов взять на себя эти расходы и готов страховать журналистов при выполнении их профессиональных обязанностей. Я думаю, что со своей стороны мы как организация, в которую входят более 60 страховых компаний Украины, сможем предложить им надежные страховые компании, которые смогут и обеспечить потребности профессиональные наших журналистов и не подвести вовремя с выплатой выступить при наступлении страхового случая.